Интересно, что в голове у человека, который посмотрел, досмотрел и написал «пидорасы». Ну, слушай, я могу тебе сказать, я даже в свое время, у меня такое было занятие там для блогеров, говорил, что вы санитары леса, товарищи. Если Да. вам пишут плохие комментарии, значит, человек меньше лампочек будет бить в подъезде или там меньше орать на своих детей. Ну, слава богу. Ему надо было куда-то стравить негатив. Вот он смотрел, у него зрел, потом он сблеванул. Ты вот такая рвотная таблетка. Не надо на свой счет. Пакет ему подставил вот сюда, пожалуйста. Все сюда. Ну, все, давайте завязали, пакетик в мусор выбросили.